Здравствуйте, вот мое родное село. Здесь предки мои жили сотни, а может даже и тысячи лет, потому что село по летописям скандинавским известно с 1032 года. Сюда приходили воевать железные ворота. Значит, здесь уже было довольно серьезное поселение для тех времен, если они о нем знали. Для меня это родина, вот настоящая родина, то, что у каждого, может быть, помещается в это слово. Вот это моя родина. Здесь я провел всю свое детство. Сюда меня тянет. Здесь церковь, память о друге. Там сейчас уже монастырь. Здесь можно сказать все. Сюда попадаешь, и за тобой закрываются двери, и из внешнего мира ничего не надо. Если бы село жило нормально, то здесь можно жить бесконечно. Но мы пройдемся, посмотрим, что осталось, что сделано и чего не хватает. На мой взгляд, Народное ополчение, Народный фронт освобождения России совершенно правильно, путем долгого, вот может быть, тяжелого пути высказали очень насущную мысль, что сегодня нет государства. Химерой мы обозначаем устроение, когда народ и страна отдельно, а нечто управляющее, бандоподобное, можно сказать, отдельно. Многие деревенские говорят, что если бы не было вот этого вот управления вообще в принципе, то, может быть, и легче было бы жить. Потому что никто бы тебя не шпынял, никто бы не поощрял тунеядство, никто бы не вез сюда химию, потравившую всех мужиков. Потому что ведь не сама деревня все это производит. Но народ сегодня, народ сирота, народ без отца. Народ, который ждет, что о нем позаботится, и тогда он благодарность отдаст и сделает все. А на дядю, который плавает на яхтах, народ работать не будет. Это молчаливая форма протеста, вот такая вот. А есть активная. Народный фронт освобождения России, Народное ополчение не по названию такими являются, а мы вот отсюда, мы вот за это идем вперед. Мы здесь понимаем, что нам необходимо свое русское государство. Мы здесь понимаем, что нам необходима вся молодежь, которая сегодня еще бьется в разные буфера, искусственно выставляемые режимом, чтобы они погибали. Чтобы они погибали в Чечне, чтобы они погибали в разборках национальных, как Егор Свиридов, чтобы они погибали в разврате, от пива, от пьянства, от наркомании, чтобы только не жила русская молодежь созидательной жизнью. Как это переломить? Необходимо устроить, создать, найти, организовать ту силу, которая к власти приведет отцов русского народа. Отцов, которые будут на себе нести всю тяжесть нашей большой семьи. Русское государство – это семья. И вот на примере одного села мы просто посмотрим, как люди живут, и будете судить сами. Мы судить никого не будем. Судить здесь некого. Вот в Кремле есть кого судить. Те, кто тянет народ на выборы, тоже надо судить. Почему они это делают? Почему они ввергают народ в очередной обман? А здесь мы просто посмотрим на нашу обычную жизнь. Вот село так раскинулось под церковью. Вот церковь старая, она собирает под себя дома. Там рядом новая. Мы это все увидим. Ну и побеседуем с людьми. Нас интересует простой народ. Нас не интересуют акции. Мы и есть народ.
что ж, пойдемте в село. У меня дома. Вот сегодняшний утренний улов, ну, обычный, можно сказать, для этого времени. Реальная жизнь здесь. Ну, непростая, может быть. Также вот предки мои ловили здесь рыбу. Папа мой был великий рыбак, можно сказать. Дед, ну, вернулся с войны без руки и без ноги. Ну, да, под церковью там ловил хариусов на удочку. Вообще, бабушка моя, Елизавета, она, как сказать, я вот помню такие рассказы про нее. Ее, когда уговаривали выходить за деда замуж, она еще сомневалась, и женщина, которая ее уговаривала, говорит: Елизавета, что ты думаешь? У человека дом с 11 окнами. Это означало что? Ну, означало, что человек реальный, как нынешним говорится языком, конкретный. Ну, что значит может содержать дом, может, ну, не только протопить, значит, есть и хозяйство какое-то, есть там и коровы, и барашки, и так далее, и так далее. Вот. Потом, когда он ушел на войну, прислали похоронку бабушке. Она как раз в это время пекла выпечку для детей. Она сказала, что спокойно так отреагировала. Почтальонша возмутилась. Но, видать, приходилось часто видеть реакцию такую, что женщины плачут, ну и так далее. А здесь она сказала, подумала, что бабушка моя бесчувственная какая-то. Или не поняла, что там дед погиб. А бабушка просто сказала, что такой человек погибнуть не может. Вот такие люди. Вот подсказывают мне мои товарищи рассказать, где воевал дед. Ну, он воевал, можно сказать, там, где просто шло убийство. Под Синявинскими высотами там перемололи у них всю батарею. Как он вообще вышел, там отдельная история, их двое, человек осталось от батареи. Мальчишку он на себе пер до Меценбата 6 километров контуженного. Вот. И когда пришел Меценбат, то ему там же отхватили ногу, часть руки, кость. Вот. Поэтому долго он валялся в госпитале. Вот однажды вообще моя писательская деятельность началась с того, что я написал киносценарий о деде. Я до этого преподавал в Санкт-Петербургском университете. Вот. Ну, кстати, с Перельманом, с этим на один семинар мы ходили. Вот, который сегодня там отказывается от премий всяких там, и так далее. Это отдельная тема, может, попозже расскажу. Вот. А когда я решил оставить математику, цифры ради слов, слова все-таки больше выражают. Приехал я вот сюда домой, и папа стал рассказывать мне историю, как дед мой возвращался с войны. Говорит, может тебе пригодится. Вот. И
такая была история, что прислали, в деревне было 2 Екишевых Василия. И пришла телеграмма, что Екишев Василий возвращается домой. И не знали, который из них, поэтому дело было зимой, послали 2 кошевы в город. И вся деревня собралась, все село, вернее, которое делится на деревне, собралась смотреть, куда же повернут. Пустые сани, куда полные. Вот пустые проехали мимо нашего дома, а полные к нам завернули, и вся, скажем так, все село побежало туда, к нам. Так, давайте это тоже почищу. Вот, распахивается это такое покрывало на кошеве такое было, чтобы человек не замерз. Дед выскакивает, а он без руки, без ноги. Вот. Такие дела. Не знаю, что радоваться или огорчаться. Вот. Ну, в дальнейшем я написал киносценарий. Даже одна кинокомпания на 5 лет думал, что за 5 лет снимет его, приобрела там его на время, но снять не успела. Зато вот на деньги от киносценария я купил вот этот дом. Это не тот дом, что у деда с 11 окнами, это уж мой личный, потому что там очень много родственников и так далее. А жить надо здесь. Вот. Успел я его купить, потому что через пару месяцев, в 91 году, столько же стоили уже спортивные штаны. Я думаю, все вы пережили такие моменты в своей жизни. Что хочется сказать. Вот мы с друзьями тут шутили, а может и не шутили. Вот рыбалка — это труд. Это для начала мы просмолили лодку. Сначала донесли ее до берега, потом просмолили лодку. И вот реальный человек, вот он живет такими заботами. Смолит лодки, там, не знаю, ставит заборы, ищет бревна. Интересно там, как остальные у нас там просмолили лодки или нет. Реальные люди-то. Или не знают, что это такое, забыли уже. Потом, когда надо было закинуть домки, чтобы ловить рыбу, обнаружилась совершенно удивительная вещь. Вот мы поехали по селу. Ну, сначала я зашел в место, где обычно у меня все это хранилось, смотрю, нет там ни одного тракторного трака, ни одной цепи якорной, которая вместо грузил используется для продольников. Поехали мы по деревне, и тут выяснилось, что железом вообще уже стала напряженка. Раньше были завалы, горы советской техники, которые никому не были нужны. А теперь в село заезжает такой бандит на машине, пипикает, дескать, я здесь. И местный народ, который обычно сидит около магазина, ждет, ну, может, упадет там на губу что-нибудь, начинает бодро собирать металлолом. Вот местный председатель кооператива сказал, что вот эти вот железяки, которые раньше лежали с гаражом, приходили ночью при свете фонариков, откапывали все траки из травы и так далее. Вот до чего дошло. А если какой-нибудь трактор у него сломается, он не рискует его оставить на дороге, потому что утром, придя, найдет его просто разукомплектованным полностью. Вот, поэтому он тащит его к себе на двор, чтобы все осталось целым. Вот до чего дожила оставшаяся часть деревни, которая еще жива. Остальные тоже на кладбище. Кладбище сегодня. Вот мы ехали, одного дома нет, другого нет.
и просвечивает сквозь эти проплешины кладбища, которое разрослось. Ну, приезжему человеку, может, не видно это все дело. Вот. Вот так сегодня живет деревня. Поэтому, конечно, можно здесь жить, когда здесь все нормально. А когда здесь 6 нянек сторожит 4 маленьких детей, и за зарплату уже жить нельзя, а рядом садик на 200 мест загибается. Вот. Допродали железо. Не знаю, что остальное будут продавать. Уже говорят, отстреливают провода. Бац-бац, с 2 сторон отстрелили, сдали на цветмет. И эти хапуги ездят вместе с милиционерами, которые говорят, вот это у нас бытовые отходы, все и так далее. А председатель кооператива, который содержит здесь коров последних, отбивается от налоговых, которые хотят его разорить. Никто ему ни в чем не помогает. То есть народ привык добивать остатки Советского Союза. Когда это закончится, наверное, когда уже и траков не будет в земле, и ничего не будет. Так жить нельзя. Здесь, конечно, рай. Здесь вот для реального человека есть все. Вот рядом лес, река. Но когда рядом смерть, ну, смерть натуральная, вот, не отдельного, может быть, человека, а целого народа, то так жить нельзя. Я думаю, когда мы вернемся к нормальной жизни, вот эти вот наши, скажем, ценности, дом с 11 окнами, там. Единственное, вот радует здесь отец Евгений, у него 6 детей, вот наш, он такой удивительный священник. Вот когда мы вернемся к нормальной жизни, надо немножко будет, конечно, изменить положение. И с теми, кто присел около магазина, ожидая что-то. Лопата, друг солдата, вот был лучший лозунг нашей армии. И надо его возрождать натурально, потому что работать должен каждый в улье. Если мы одна семья, то бездельников не надо будет кормить. Вот. Ну что еще? Мы еще про село наше покажем, расскажем. Здесь городища 11 и 12 века. Описаны они в церковно-историческом описании нашего прихода. Там же говорится о том, что в 1032 году сюда приходили скандинавы, воевали железные ворота. Это место гораздо древнее Москвы. Да и то, получается, в XI веке здесь уже было развитое производство. Не просто как бы жили люди там, баньку срубил кто-то в Сосновом Бору и начало Москвы. Здесь уже в XI веке ого-го было, что рвы и валы сохранившихся до сих пор городищ показывают, что ну вот за 1000 лет практически вот они еще очень хорошо сохранились. Так 1000 лет назад это были уже мощные укрепления. И они раскиданы. Вот село наше устроено так, что раскиданы деревни. Это как бы вдоль реки одна улица. И там многих деревень уже нет, а такие у них замечательные названия. Рай, Пустошь, Царгрест, то есть царская деревня. Ну, многие не переводятся. Ну, просто вот жили люди такими вот гнездышками. И в начале 20 века здесь жило 2500 человек. В нынешней столице Коми в начале 20 века жило 6000 человек. То есть практически ну, всего лишь в 2 раза больше. Считали, наверное, только женщин, не считали женщин, детей, наверное. Это мужское население. Все жили, вся страна жила одинаковой, нормальной христианской, крестьянской жизнью, не гнушаясь реальной жизнью, вот, посмолить лодку, там, покормить комаров с бреднем, зайти там, покушать того, что ты добыл, а не магазина, это ГМО. Вот. Ну что еще сказать? Дальше мы пройдемся по селу, посмотрим, как, может быть, люди живут, ну или просто места поснимаем. Москву я воспринимаю как жестокую мачеху. Я поехал туда только для того, чтобы сделать дело. Мне там ничего не надо. Там просто, вот по сравнению с здешней нормальной жизнью, там вы не представляете, насколько душа не лежит к тому, чтобы жить там. Поэтому я мечтаю, чтобы поскорее мы вернулись к нормальной жизни в государстве. Многие спрашивают, а как это будет? А это будет очень просто. Вот так, как сказать, как жили наши предки простыми истинами. Они же не договаривались там, село не писало программу там жилье 1879. Появлялась семья, и сразу
Люди вот со всей деревни собирались, шли в лес, валили бревна, и новой семье выделялся участок и строили дом. Большой, огромный, вот наш северный дом. Никакой проблемы жилищной не было. Не было пьяных на улице. А о том, чтобы помыслить, что дверь закрыть, тоже не было. Человек ушел, он приставил просто веничек, чтобы видно было, что его нет дома. Потому что зайти туда смысла нет. У тебя столько же вот лавок и столов, сколько у него. Ну, может быть, у тебя 10 окон, у него 11, но ты окно не унесешь. У тебя мыслей таких не будет. Поэтому будущая жизнь, это жизнь простая, русская, единой семьей. Одно государство, одна семья, одна власть. Вот что нас интересует. А по местам уже будут выборы. Вот нынешние выборы, это, я вот спросил у деревенских, никто на них не ходит вообще. С 91-го, потому что всем это обрыдло. Ходят как? Заманивают пирожками, тех, кто идет за пирожками. Тем, кто выпить, заманивают выпить. Вот на чем держится нынешний, вот этот вот, нынешний режим, властью их называть нельзя. А центральная жесткая власть, она не должна пользоваться выборами. Выборы должны быть по местам, вот здесь, когда люди знают, что лучшие куда-то должны пойти. А сейчас за фунфурик трое худшие из ядра, и да, без разницы, они все одинаковые. Все, кто тянут народ русский на выборы, преступники, они продолжают вот этот беспредел.